получает стипендию как трансферы из Киева. И это деньги, которые остаются здесь, на территории города Херсона. И потом ну, они движутся дальше и так далее. То есть это очень много моментов. Далее, наиболее талантливая часть, которая заканчивает в том числе и наш университет, они начинают зарабатывать своими мозгами, своей головой, а это чистые деньги. Потому что, например, то, что мы выращиваем, ну, например, да, то э, на одну гривну мы 90 копеек отдаем куда-то. Надо же заплатить за минеральные э, удобрения, надо заплатить за э, дизель или за бензин, надо заплатить за аренду тех или иных комбайнов. И в результате в области... Урожай дали хорошие, а заработали-то денег, копейки, это проблема. А если сегодня человек только зарабатывает головой, то, грубо говоря, на каждую гривну, которую он зарабатывает, он 90 копеек здесь оставляет, потому что ему нужно только на электроэнергию и на интернет. Поэтому надо посмотреть на, не только на вопросы вала, надо посмотреть, что за качество этих денег. Если человек, например, работает, находясь здесь, на территории Херсона, и получает деньги из-за рубежа, то я, например, знаю, в Грузии вообще отменили налог на людей, которые занимаются IT. Да, почему? Потому что деньги заходят, технологии. деньги заходят, да, доллары, евро и так далее заходят в Грузию. И они поддерживают стабильность национальной валюты. Затем найдется каким образом из этих денег взять аналоги. Но это, это все связанные вопросы. Таким образом, образование не существует само по себе, оно существует в той обстановке, в том окружении, и оно как раз обеспечивает стабильность для развития региона в целом. И на сегодняшний день, и то, что ожидает регион через 10-15 лет. И поэтому то, что вот сейчас вот говорят о реформе, что будут объединять вузы, а потом, может быть, вообще превратят нас в филиалы там, одесского вуза и так далее, это на самом деле для региона не очень хорошо, потому что еще больше будет происходить миграция мозгов из нашего региона. И потихоньку, шаг за шагом, просто это будет девальвировать стоимость Херсона и Херсонской области. Ну, говорить говорити про потенціал нашої молоді, то знову ж таки маємо розумних діток. Вони показали найкращі результати у Південному регіоні за результатами зовнішнього незалежного оцінювання. Тим не менш, знову таки, якщо повернутися до экономике... кто так. Хто-то изучил, і куда ушли эти діти? Наші лучшие дети, Вот з такими мозгами. Ну я вот, например, рад, что у нас на, на информатику, на программную инженерию два победителя МАНА все украинского остались у нас. Это вот Кнор и Лактионов. Вот ці два, два ребенка, как говорится, остались у нас в Херсонські поставить. Тож приїздити сюди. Ми сьогодні, ми сьогодні спілкувалися а... з випускником Київської області. Він приїхав до Херсона, поступив до інституту філології і журналістики. Каже: Хочу навчатися в Херсоні. Не хочу бути поруч з батьками. В Києві все продається, там неможливо поступити. Це його позиція, але він дуже задоволений і щасливий, що приїхав наш батьків. Кожне ісключення, ви знаєте, підтверджує общее правило, Поэтому це дуже здорово. очень хорошо но я вам скажу и я вот насколько знали хвостик мешков говорил что там по моему 15 или два человека там вот из э, киева из национальной там э, из национальной э, хореографической какой-то это поступили к нам в университет то есть диплома высшем образовании они будут поступать у нас хотя живут и работают они в вот киеве заочно да? то есть в общем то херсон знает херсонский регион знает ценят и понимают, что здесь можно получить хорошее э, образование Поэтому я еще раз, вот я думаю, многие нас слышат и Херсонцы, и в Херсонской области люди, я вам скажу такую вещь: очень важно иметь возможность получить качественное европейское образование, не выезжая за родные пенаты. Потому что при этом решается очень много вопросов. Знаете, всегда вспоминают такую вещь, говорят, а кто уж нам на старости подаст тот стакан воды. Ну, главное до этого момента не дожить, но очень важно, чтобы дети оставались при нас, при этом не теряя в качестве своего жизненного и профессионального роста мы должны стремиться вот, к реализации такого идеала. Если мы мое вопросы от Мы говорим на разные темы. Ганна Заболотна запитує, как вы ставитесь до того, что колись -то раньше треба было навчатися 12 лет, а теперь 11 лет в средней школе? А, ну вот, это тоже классический такой пример. Знаете, когда реформу начинали, мы все задавали вопросы, что же будет там в 2011 году, когда, скажем, ну, школы никто не будет заканчивать, и что будут делать вузы? Сегодня выяснилось, что оказывается так спланирована программа, что 12 класс, ну как бы он направлен на повторение того, что делается в 10 и 11. Ну и вот мы что имеем, что за год до того всем сообщили, что теперь то, что ориентировалось на 12 лет, будет закончено за 11. Смотрите, это проблема для людей, это проблема для школ, это проблема для вузов, потому что когда дети которые к нам будут заходить, у них программа образовательная была рассчитана на 12 лет, они заканчивают за 11, это хотим мы того или нет, но качество в определенной степени будет потеряно. Это означает, что для нас мы должны понять, где мы должны у себя, скажем, в рамках первого семестра или второго семестра, должны ликвидировать вот эти пробелы в соответствующих знаниях ребят, которые заканчивают этот год. Поэтому теперь на протяжении ближайших 10 лет мы будем иметь проблем, поскольку те дети, которые ну, были сориентированы на 12 лет, теперь будут это все заканчивать за 11 лет. Поэтому, вот, понимаете, это говорит о чем? Ну, прежде чем проводить реформы, нужно очень серьезно прорабатывать все нюансы такой реформы, иначе будут проблемы. Я вам честно скажу, что и мы видим и по своей собственной работе, что э, все-таки потенциал вот детей, которые поступают, он настолько э, велик, что, в общем-то, он действительно с помощью вуза имеет возможность достаточно быстро ликвидировать все, что, ну, к нам же и приходят дети из сел, и многие дети, к сожалению, имеют серьезные пробелы в математике, физике. И вот, э, кстати, это одна тоже из проблем того, что, знаете, вот один директор школы говорит, ну, пришли наши студенты э, и... Говорят, мы хотели бы провести профориентационную работу, чтобы ваши выпускники поступали к нам. Ну а директор школы говорит: Я что для этого Педина буду? Ну, мы давно не Педин, мы классический университет. Он говорит, я что для этого Педина буду своих а, учеников готовить? А у меня тогда к этому директору а, школы вопрос: Послушайте, откуда вы будете тогда брать тех учителей, которые будут создавать бренд? В вашей школе, потому что сегодня назвать выдающихся учителей математики, физики, достаточно сложно. А то, что сегодня нам поступило, например, 20 человек на физику, то вы же догадываетесь, есть еще отсев, и сколько теперь учителей физики э, выйдет через э, 4-5 лет? Сколько? Ну, человек 7-8. Скажите, пожалуйста, а сколько у нас школ в области? Учителя те стареют, и в результате физику, математику начинают читать учителя которые никакого отношения к математике и физике не имели. Ну и кто потом будет поступать к нам? Это большая проблема, очень серьезная. И мы, если просто сейчас не займемся решением этой проблемы, если областное управление действительно не уделит этому внимания, то действительно через, скажем, 15-20 лет просто в школах исчезнет такое понятие, как хороший учитель математики, хороший учитель физики. Знаете, мне сегодня показалось, что еще есть одно запитание. От Ирины Глущенко. Она запитывает, почему я должна отправлять ребенка в детский сад, если я этого не хочу? Напевно, идется про, снова же таки, изменения в законодательстве, которые отбываются. Ну, вы знаете, президент вот Украины Виктор Федорович Янукович сказал о том, что теперь ну, с пяти лет так как бы становится обязательным образование, и таким образом центр тяжести с 12 класса перенесен в систему дошкольной. Я вам честно скажу, как у человек, который уже там, ну, 35 лет работает в педагогической сфере, я скажу, я полностью поддерживаю а ребенок уже с 5 лет имеет возможность вот такого хорошего, нормального интеллектуального развития. И, кстати, этот год подтвердил очень интересную вещь. Вот мы смотрим по абитуре, которая заходила на факультет Душкельной, это почетковой свиты. Вы знаете, конкурс был необыкновенным. Практически лицензия выбрана полностью. Количество платников больше, чем количество бюджетников. Но ну, такого просто не было. Почему? Потому что то, что мы... 10, там, порядка 15 лет уничтожали я имею в виду детские садики и так далее и света, а, да дашкильна света она фактически была уже практически уничтожена были проданы многие детские садики ясли и так далее а сегодня когда мы говорим о том что люди должны работать нужно зарабатывать нужно формировать в том числе и через налоги соответствующие фонды людям надо работать а для того, чтобы работать, нужно иметь образовательные учреждения, где дети не просто могут находиться, а они действительно должны ну, социализироваться и получить доступ к определенным образовательным ресурсам. И что получилось? И то, что наш университет два года назад я прошу прощения, 4 года назад лицензировал э, дошкольное образование. И то, что в этом году открыта магистратура в нашем университете по дошкольному, говорит о том, что мы почувствовали, что этим надо очень серьезно заниматься. И сегодня фактически начались выпуски э, учителей начальных. Э, э, начальные начальных уже у нас э, более 30 лет работает дошкольного образования. Говорит о том, что мы начинаем работать на город и на Херсонскую область. Потому что детские садики должны появляться там должны быть профессионалы, которые дадут детям адекватное образование. Потому что, скажем, все-таки существенная специфика в дошкольной системе и, скажем, в системе начального образования. Очень много. Я говорю, я могу проинтегрировать что угодно, но научить, например, ребенка считать, писать, читать.